Ну что, вот я переоделся, я готов к работе, но чтобы приступить к работе, нам надо подготовить пространство для дальнейшей выкладки нашего камина. Здесь, конечно, в доме мы были 2 дня с Женечкой здесь. Ну, она здесь порядок навела, смотрите, полы, я уже босиком хожу. Блин, как бы, ну это хорошо, молодец, я за. Ну, блин, говорю, Женя, я буду камин ложить. Снова будет, типа, здесь грязно или это она. Ну, ты старайся, ну как я буду стараться ведра, кирпичи тут носить грязно и стараться. Ну, блин, ну буду стараться, конечно, ну ладно. Покажу, мы полезем наверх. Наверху вы не были. О, блин, босиком хожу. Наверху. Вид сверху. Там блоки, видите, положили, и дальше идет опора. Она мешает дальше идти дымоходу. Вот это вот все, видите, взялся я сам, чтобы семейный бюджет немножечко сохранить. Потому что там, как назвал суммы, то я чуть и не упал там. Ясно. Ну, смысл такой. Сейчас мы решим, что с этим делать. И дальше наша задача с этого положения, с этого уровня, доложить до этого уровня. Ну, вот положим, да, впритык сюда, где там черепица. Проверим, где она. И будем заказывать под дымоход отливы, чтобы, знаете, я резать сразу не буду, чтобы сюда дождь шел. А дойдем сюда, я померю дымоход, закажу эти вот отливы, ну я не знаю, как правильно называть, я думаю отливы. И чтобы потом я вырезал, дымоход немножко выгнал, и эти отливы сразу приделал, чтобы мало ли что дождь был, он не попадал нам сюда, ну, в дом. Вот эту балку мы обрезаем здесь, она лежит на несущей стенке. И там она, видите, не цельная. И там ее достаем, а вот это вот крепление, которое держит непосредственно стропилину, мы ее поставим вот сюда, тоже несущая стена. Все, класс, блин, супер, обалдеть, денек начинается как бы офигительно круто. Так, готово. Ладно, что мы мучаемся. Вот и все. Так. Надо открутить. Или просто вырвать. О, все. Посмотрим по моему плану. Подойдет, нет? О! Господа, она здесь рождена быть. Вот, смотрите, она стала. Здесь прибьем, но только вот этот не попадает немножко. Вот этот прибиваем, и она будет свою функцию дальше продолжать выполнять. Получилось офигительно круто. Как так и было, видите? Опора есть, прибито, все. Мы ничего с вами плохого не сделали. Все сделали даже еще лучше. Она не на балке это лежит, а просто на несущей стенке. То мне надо будет сейчас кирпичи сюда тарабанить, наверх. Ой, блин, это... Смотрите, что получается уже. О! Дорогие подписчики, не забываем подписываться и ставить лайки. Колокольчик нажимайте для оповещения. Комментируйте это видео и пальцы вверх. С вами говорит Эхо Трубы. Прикольно. Все, я кирпичи заготавливаю. Привез кирпичи, я их там беру, засыраем. Это эти кирпичи, которые мы разбирали печку. Они у меня там лежат. Смотрите, улитка. Берем ее. Они лежат у меня там в траве, где-то под навесом. Я их беру шпатель и просто чищу. Попадается глина, и глину чищаю. И слажу здесь. Здесь я слаживаю по 6 штук. По 6 штук здесь. И потом заношу туда. Потом будем заносить наверх.
Какие руки? Не руки, а перчатки. Все, значит, берем кирпичи, заносим на стол, ложим и потом поднимаем наверх. Оп! О! Перчатки. Этот стол такого блюда даже не ожидал, наверное. Что там стояло? Пару салатиков, шашлык, картошка. А тут сколько тут? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, 7 на 7, 49. Ну здесь меньше, 40. Ну 40 кирпичей. Она такого еще не видела на своем. Еще тем более сейчас будет тушка в виде Максмастера. Залезу наверх, там буду слаживать. Ну, чтобы уже я залез туда с клеем, начал гнать этот дымоход. Чтобы не бегать туды-сюды, туды-сюды. Так, главное, чтобы сейчас стол выдержал. Нормально выдерживает. Ставил на дымоход. Сделал растворчик уже с песочка. Все эти кирпичи делаем. И на сегодня все, потому что здесь будет темно. Раствора нет. Пойду делать снова раствор. Все, делаем крайний раствор, потому что уже мы доходим где-то до этого уровня. И все, и дальше невозможно трубу положить. Там уже надо будет конкретно вырезать отверстие в черепице и ну, уже гнать до завершения. Так что пойду замешаю, господа. Дорогие подписчики, вот и все. Вот и подошел наш день к концу. Вот мы, я думаю, поставленную задачу с вами сделали. Я, конечно, думал вообще до черепицы догнать. Но здесь труба не влезет. Здесь уже надо сразу вырезать, сразу гнать до конца. Это мне будет, наверное, помощник. Папу вызову, он поможет. Все, значит, сегодня что мы сделали? Мы присоединили вторую нержавеющую трубу и ее, как мы, не знаю, как отделали как-то грубо так звучит, отделали. Монтировали кирпичи. Фиг его знает. Короче, выгнали дымоход. И у нас остается последний этап. Так что за сегодня, кто смотрел, ставим лайки, комментируем, подписываемся и колокольчик не забываем. Здесь духотище, капец, я еще после ночи усталость, если я там, то я извиняюсь. Все, спасибо большое. Теперь пойдем в мою комнату, в окошко, пусть подует. Смотрите здесь, смотрите, как здесь насрано все. Это потому что я террасу эту не закрыл, ну, она просто лежит, эти вот ОСБ, и через эти щели летят мухи. Смотрите, какие у меня розы. Офигительно крутые. О! Я его и не заметил. Жорик,
Жорик. Кс-кс. Жорик. Здорово. Здорово, рыжий. Рыжий бродяга. Вот такие делишки. Все, господа, поработали, надо приготовить ужин и покушать. Значит, что сегодня будем делать на ужин? Смотрите. Макаронки. Колбаску я кинул. И 3 яйко. Видите, эта досочка, кстати, она здесь была такая старая. Ну, короче, заброшенная. Я ее, смотрите, отполировал. Даже здесь еще фирма Fast. Прикольно. Дал ей вторую жизнь. Сейчас будем забрасывать яйко. Ха! Сделаем немножко поменьше и сходим еще, нарвем вот там в огороде помидорки и сюда еще кинем. Будет блюдо. Ай-ля-лю. Блин, хотел кукурузу сварить, слышите? А у нас одна кастрюля. Да. Не подфартило. Женька меня подставила, можно сказать. Гоу на наш огород. Вот в чем еще деревня. Классно. Деревня, свой дом. Там без разницы. Это можно в городе, ну в своем доме. Но в деревне это еще плюс вдвойне, втройне. Что вот вышел. Идешь себе за помидорчиками. Вот смотрите, у нас здесь первая грядка. Арбузы. Кукуруза. Морковочка. Морковочку уже не вырвала. Кабачки оборвал недавно. Что больше не растут. Надо что-то удалить, чтобы они... Вот это огуречек! Кабачки не растут, не успевают. Женя вчера оборвала, правда. Обрывала помидорчики. Видите, он такой какой-то старый уже. Морщины. Я такой брать не буду. Возьмем вот этот и вот этот. 2 возьмем. Мне такие нравятся. Сейчас порежем и кинем в сковороду. Все, пошел себе натурал продукт сорвал. Я их вообще не пырскал ничем. Не подливал, ни химия, ничего. То есть это вообще конкретно натуральный продукт. Это, господа, пища богов. Смотрите, я так яички делаю, ну яички у людей, яйца. Смотрите, я их делаю так, всегда, чтобы они не слишком зажарились. Знаете, как я делаю? Он сейчас жарится. Макарончики, там все жарится. Сейчас она
Сейчас она нагреется. Я закрываю этой крышечкой. И потом яички становятся. Аллилуйя. А эти шкарлупу от яиц не выкидывайте, если у кого есть куры. Кидайте курям, будет еще круче яйца. А не кидайте курям, потому что они, они распробуют и будут свои яйца лупить. Вот это я посоветовал. Блин, чтобы была это, как его, крышка. У нас крышки нету сковороды, представляете? Я что-то думал, что мы сковороду купили с крышкой. Жень сказал, нет. Да, помидорчики, надо было помидорчики раньше кидать, чтобы они чуть-чуть так прожарились, сок выделили, и тогда было. А сейчас из-за сковороды, не из-за сковороды, а из-за крышки не смогу сделать алюлю. Блин. Все, сейчас выключаем. Сейчас дадим еще поджарочку нормальную. Накрываем. Когда начнет гореть эта доска, вы выключаете газплиту, и этот нагар, типа вот это, что начнет доска гореть, придает деревенский вкус. Вот попробуйте в городские, вот попробуй вообще вот. Шучу. Все, вырубили. Она сейчас постоит. Наберется там пара возьмет, как бы впитается во все, он смешает. И, короче, это волшебство там происходит. Вот так, все. И сейчас я буду ням-нямать. Подождал 5 минут, смотрим результат вообще сейчас. Сядьте на стуле, диваны. Все, вы сейчас упадете, и будет сейчас просто шедевр. Я сначала сам посмотрю. Это вкус. Опа! Вот такие я яички люблю, видишь? Не яички, а яйца. Все, яички. Сейчас я это поставлю на эту досочку. Сейчас ее надо помыть на улице и буду трапезничать. Так что go со мной. Вот она, эта золотая, долгожданная минутка, как отдыха, так трапезы. И вот любуюсь этой красотой. Смотрите, вот, допустим, вы сейчас смотрите на меня, да, любуйтесь мной. А теперь смотрите, что вижу я. Вот, смотрите, красота, солнышко, тишина, бабочки летают над голубикой, водичка прекрасно вот так вот течет. Тут покушать есть. О, Жорик ждет своей добычи. Сейчас пойду ему тоже положу. Мы вместе с ним всегда едим. Вот она жизнь. Круто, обалдеть, ляпота, ай-ля-лю, о-ля-ля. Так что вот сейчас реально подписывайтесь, ставьте лайки, комментируйте, колокольчик не забываем. До новых встреч. С вами был Макс Мастер. Пока.